Уважаемые подписчики, купил вот такой вот вентилятор бытовой на 120 отверстием внутренним. Вот его характеристики: 240 кубов метров кубических в час, 18 ватт мощность. В принципе, довольно неплохой вариант. Вот он сам пришел, вот он в таком виде. Здесь есть сеточка, правда она не зафиксирована, но мы на герметик можем здесь по углам закрепить. Ну плюс здесь есть разъем для того, чтобы подсоединить шнур через отверстие в этот вентилятор. Что самое интересное, посмотрим, как он работает. Указано, что 38 дБ по шуму. И что еще? Один нюанс, это то, что купил вот такой переходник. Правда, так как спешил, купил такого уличного формата с козырьком. Для чего? Для того, чтобы площадь крепления самого вентилятора, она не позволяет в отверстие закрепиться, которое у меня есть для вентиляционного канала. Поэтому мне нужно что-то пошире. Мы зафиксируем таким образом. Оно оденется. Кстати, что самое интересное, что 120 миллиметров диаметра здесь и здесь. Но я как посмотрел, дополнительных переходников не надо. Оно довольно плотное. Но здесь оденется этот разъем. Единственное, что я спилю вот этот козырек, так как он мне будет мешать для дальнейшей установки. Сейчас, в принципе, покажу, в чем проблема, почему я так хотел сделать. Вот здесь сняла старую вентиляционную решетку, и чтобы ставить туда вентилятор, то есть его сама внутренняя часть упиралась бы вот в этот, получается, промежуточные укрепления. Но так как здесь еще и металлические основы, выдалбливать это все очень довольно трудно. Ну плюс стоит рядом водогрейка, поэтому расстояние здесь небольшое, буквально 12 каких-то сантиметров. Ну и с таким переходником будет довольно проще здесь установить. Сейчас покажу как. Одну минутку только покажу, что в принципе он здесь не зайдет. Это мешает с одной стороны. И так как сами крепления они довольно маловатые, то они бы уходили в сторону. То есть невозможно так идеально закрепить, даже если разбить, но это снимать водогрейку. С этим переходником. А вот с этим переходником довольно проще закрепить и смонтировать, не снимая водогрейки. Вот примерно так мы разметим, где нам нужно вверху засверлиться. Там у нас расстояние позволяет дрелей поработать. Здесь, конечно, меньше. Ну, здесь можно на герметик даже посадить, и оно будет, в принципе, я думаю, держаться. И здесь насаживается. Единственное, что немного упирается, как я говорил, вот этот фланец наружный. Сейчас вот покажу. Вот этот. Он туда упирается, поэтому мы его уберем. Что мы сейчас и сделаем. И, кстати, потом соединим электрическую часть, то есть подсоединим провода к вентилятору. Ну и чтобы у нас все было готово, потом приступим к монтажу. Нанес здесь по краям акриловый герметик, чтобы сетка не болталась. Не бойтесь тут намазать, все равно это внешнего вида не испортит. Аккуратненько можете нанести, чтобы ее просто зафиксировать. Ну, сейчас, в принципе,
займусь тем, что спилю вот этот лишний вот козыречек. Он, в принципе, для улицы больше предназначен. Мне внутри помещения он не нужен. Но этот процесс я не буду снимать. Потом дальше покажу. Убрал я этот лишний козырек. Кстати, довольно ровненько все получилось. Без всякой болгарки, просто используя обычные кусачки. Я по сегментам откусил и потом подправил обычным напильником. То же самое можете сделать и вы, если не будет под рукой у вас болгарки. Что дальше? Сначала приступим к электрической части, подсоединим, проверим работу самого вентилятора, подключим его, чтобы у нас уже провода были подведены, и затем уже приступим к разметке по вот этим отверстиям, где вверху зафиксирую на 2 шурупа. Ну а дальше я планирую еще по стыкам немножко просиликонить, чтобы оно держалось. Ну, так как оно, в принципе, заходит очень плотно, если так посмотреть, отверстие практически один в один, но одевается. Вот, как-то так. Поэтому ничем даже фиксировать здесь я не буду. Просто одену. Самое главное, вверх закрепить на стене по вот этим вот монтажным отверстиям, которые мы сейчас, в принципе, тоже проделаем, чтобы оно ровненько было зафиксировано в том проеме вентиляционном. Ну, дальше я это покажу. Я уже просверлил 2 отверстия для монтажа в верхнем намеченном креплении. Но так как данный процесс монтажа занимает больше времени, то смотрите в ссылке под описанием вторую часть этого монтажа вентилятора.